А вы умеете кататься на роликовых коньках? Это очень перспективный спорт. Можно сделать головокружительную карьеру и достигнуть высот. В Центре спортивной подготовки имени Риммы Баталовой проходят соревнования по роллер-спорту. Маленькая репетиция перед большими соревнованиями, чемпионатом России, который пройдет впервые в Уфе за всю историю роллер-спорта. Я знаю, что ты заняла первое место в категории прыжках. Можешь рассказать, как это у тебя получилось? Во-первых, я хочу сказать спасибо моему тренеру Стасу. Без него бы я не справилась, он меня тренировал. А как так нужно тренироваться, чтобы достичь такой же результат? Я тренировалась в своей школе, и чтобы достичь такого результата, мы начинали с минимуму 40 сантиметров, разных видов прыжков. Роллер-спорт считается уличным видом спорта, и не так давно все соревнования проходили на улице, но с развитием этого вида спорта соревнования уже проходят в зале. Добавилось очень много дисциплин. Это скоростной слалом, фристайл, прыжки, спидскейтинг. А какие есть обязательные элементы во фристайле? Например, есть несколько групп, не закрыв которые, тебя могут штрафовать на баллы. Например, это сидячие, это получается, понятное дело, что от названия сразу понятно, что это когда ты присаживаешься и проезжаешь какой-то элемент, то есть в полусидя. Есть прочие, например, это какие-то типа бабочки. Бабочка — это когда ноги скрещиваешь и едешь. Самая красивая дисциплина роллер-спорта – это фристайл. Она чем-то похожа на фигурное катание, но только нужно катать элементы между конусов, и при этом их не сбивать. Спортсмены ловко перемещаются между тремя дорожками, еще и не забывая, что это танец со своей завораживающей историей. Самый уличный, самый летний и самый удобный спорт – достаточно просто выйти в парк. Но чтобы стать профи, нужно, конечно же, трудиться, не покладая рук. Точнее, ног. Женя Макарова, Азамат Даянов специально для Горы новостей.